Эй, всем здорово, меня зовут Игорь, и это курьезно-новостное шоу. И что там было, эй? В этом выпуске мы рассмотрим, что, оказывается, зумеры в психологическом плане слабее среди всех других поколений. Да. Отряд обезвреживания бомб был сильно удивлен тем, что они нашли. Да. И оказывается, что некоторые черные дыры могут быть старше самой Вселенной. Вот так. Это и много других серьезных, интересных и забавных событий в этом выпуске, а также, как всегда, краткий обзор киноновинок этой недели. Что ж, давайте уже узнаем, и что там было, эй. В общем, в Вашингтоне вызвали отряд по обезвреживанию бомб, потому что увидели некий предмет, похожий на бомбу. И, значит, начали высматривать, приехали те ребята, которые эти бомбы обезвреживают, подошли и, значит, были сильно удивлены, потому что, когда они поняли, что это, конечно, всех удивило. Оказалось, это была секс-игрушка, потому что она была схожа с чем-то, что взрывается. Опять же, конечно, схожим может быть со взрывчаткой все, что угодно. И те, кто вызвали этих ребят, на самом деле поступили правильно, потому что, а вдруг время неспокойное, Вашингтон, там, знаете ли, покушения бывают на разных больших людей, подкидывают взрывчатку, и ребята пришли, сделали свою работу на ура. Но я представляю этот протокол, который они будут писать после этой работы, когда, значит, я подошел для того, чтобы разминировать эту бомбу. Я подумал, что сейчас надо будет резать синий или красный провод, а оказался там резиновый, что-нибудь там резиновое, да, что используют в разных развлекательных целях люди, между собой. Или сами, кто знает. В общем, и такое, оказывается, бывает. Но будьте бдительны и держитесь от странных предметов подальше. Это да. Спорт бывает разным, спортсмены бывают разными. Есть разные соревнования по собиранию или разбиранию чего-либо на время. Порой разбирают там автоматы, порой собирают автоматы, порой разбирают разные интересные штуки, потом их собирают. В общем, этот чемпионат был по собиранию головы картошки. Есть такая игрушка, голова картошка, которая разбирается и собирается. В Штатах она очень популярна, эта голова картошка. Вы могли видеть ее в мультике «История игрушек». Да, там был такой персонаж. И, в общем, парень поставил мировой рекорд Гиннесса. Он собрал с завязанными глазами эту игрушку-картошку за 7,92 секунды. Вот такой вот рекорд. Не знаю, зачем это вам, но так случилось. К слову, в июле парень из Сингапура, мальчишка, поставил мировой рекорд и, собрав эту картошку с развязанными глазами, и он собрал ее всего лишь за 4,63 секунды. То есть и уже собрал. Быстрые руки, ловкие руки, быстрый мозг, соображает быстро. Но интересно, конечно. Вы что-либо собирали или разбирали на скорость? Может быть, конструктор Лего или что-то подобное? Или какую-то скороварку? Или, может быть, то, что и не стоило разбирать, за что потом в детстве получали? У меня бывало такое. Да. Исследование показало, что представители поколения Z оказались самыми уязвимыми в плане психологическом. Кто такие вообще представители поколения Z? Это люди, которые родились примерно с 97 по примерно 2012 год. Вот такой вот срез времени. И как будто бы этот период был на самом деле хорошим. То есть люди, которые в это время родились, они уже появились в век технологий, они стали так называемыми аборигенами технологической сферы, потому что у них уже с детства были и смартфоны, и компьютеры, то есть они не познавали это все в более сложном, в более высоком возрасте, когда уже постарше становишься. Все это познавали уже с детства, то есть они владеют этим прям, на ура, и гораздо лучше, чем особенно старшие поколения.
Но при этом в психологическом плане оказалось все не так хорошо. То есть как будто бы жизнь для них стала лучше, но при этом в какой-то степени и сложнее. Было, значит, исследовано примерно 270 тысяч опросов вот, молодых людей. И показалось, что 63% женщин и примерно такое же количество мужчин на самом деле несчастливы. Ожидалось, что будет показатель примерно 49%, но оказалось все на деле выше, причем сильно выше. 63% несчастных молодых людей. Кто знает, конечно, может, конечно, все эти ковиды, войны и тому подобное влияет на это все, переселение больших масс людей. И, в принципе, в любом возрасте, в любое время всегда найдется какая-то проблема, которая может показаться прям суперсерьезной. Просто проблемы как бы с возрастом немножко меняются, и, кажется, предыдущие проблемы уже как бы глупостью. Но, знаете ли, вот даже вспоминая себя, честно говоря, и вот сказать, что я был несчастлив, нет. Я всегда ощущал себя прям счастливым каким-то, у меня был прилив какой-то радости, то есть всегда находилась в том, где можно черпать что-то потрясающее. Но исследования показывают, что именно эти люди сейчас самые уязвимые. Вроде бы самые молодые, самые сильные, но при этом в плане психологии самые уязвимые. Получается, нужно как-то работать с этим для того, чтобы ребят поддерживать. Представьте, то, что должно вас защищать, на самом деле предоставляет для вас опасность. В общем, парень из футбольной команды Арканзасов, американский футбол, все дела, надевая шлем, понял, что что-то там не то, что что-то там как будто бы есть. Он этот шлем подснял, оказалось, там была змея. И оказалось, что это не просто какая-то змея, это была ядовитая змея. Чувак, конечно, штаны наделал. Потому что, ну, знаете ли, не очень здорово, когда надеваешь ты змею, и она еще оказывается ядовитой. Потому что это, ну, это реально страшно. И, в общем, пацан, конечно, сильно испугался, но змею в итоге убрали, выкинули. Пацан здоров, все живы, все здоровы, и змею выкинули, как бы все обошлось без... Но то, что как бы штаны пришлось менять пацанчику, ну что ж поделать. И такое бывает. Нужно быть внимательным, что надеваешь на свою голову. Так скажем, герой недели. Есть такой парень, его зовут Мэтт Раттерфорд. И, в общем, он хочет пройти вокруг Антарктики в одиночку. И вот сейчас он именно этим и занимается. Это, к слову, вот его маршрут занимает около 10 тысяч морских миль. И, знаете ли, это прям очень много. И в одиночку, то есть это прям очень сложно и опасно, конечно же. Ну вот он захотел такое. Обычно, как он говорит, изучает ледники возле Гренландии, но здесь решил, собственно, вот какую-то новинку поставить для себя, новую цель. И вот вокруг Антарктики, Атлантического этого океана, значит, там, значит, поплаваться и вот пройти около 10 тысяч морских миль. Что ж, желаем ему удачи, потому что, ну, приключение довольно сложное, но, опять же, будет о чем рассказать и поставить некий рекорд, который еще никто до этого не делал. Потому что в одиночку такое расстояние там еще в таких условиях никто не проходил. Так что желаем ему удачи и интересно, молодец, чувак. Помните эту старую байку про то, как черепаха соревновалась с кроликом, кто из них быстрее пробежит какое-то расстояние? Собственно, оказывается, черепахи не так и плохи в преодолении больших расстояний, потому что, знаете, скорость небольшая, но целеустремленность у них, оказывается, может быть очень прям высокой. Сбежала черепаха, домашняя черепаха, вот кто держали дома, из Манитобы у ребят. И, в общем, ее нашли через 2 недели в 20 километрах. То есть за 2 недели она прошла 20 километров. Это огромное расстояние для черепахи, потому что, опять же, скорость у нее не такая-то и высокая. И пройти 20 километров за 2 недели, это прям очень-очень достойно. Но побег, видите, не увенчался удачей, в итоге ее обнаружили, нашли и вернули туда, куда она была.
Но приключение однозначно у нее потрясающее, и если есть какие-то еще питомцы там дома, то она точно знает, что им будет что рассказать, потому что наверняка за эти 2 недели было у нее много разных приключений, сражений с росомахами, с какими-то еще ночными совами и тому подобное, которые пытались на нее атаковать, но она всех победила и дошла туда, куда она хотела. Возможно, это была ее мечта. А может, конечно, она хотела добраться куда-то дальше, но в итоге беглеца поймали. Да. Давно не рассказывал истории про победы в разных лотереях. В общем, это очень забавная такая ситуация получилась. Мужчина купил 2 одинаковых билета, а там были прям одинаковые значения в этих лотерейных билетах. В итоге эти лотерейные билеты были оба победными билетами, и оба выиграли по $50 тысяч. Очень-очень-очень достойная прибавка вот к зарплате. Лишние $100 тысяч. Миграции не помешают вообще никому. Дополнительные $100 тысяч. Что ж, опять же говорю, если вы чувствуете, что вам охота сыграть в лотерею, то попробуйте, потому что, а вдруг вот именно вы выиграете тот миллион, а то и больше, и будете веселиться и тусить, потому что, дополнительно выиграть, да даже порой лишнюю 1000, знаете, выиграть, не так-то и плохо, потому что это поднимает настроение, потому что такой, я удачливый человек, а если чуть больше выиграешь, а вдруг купишь себе там машину там, или дом, или участок там в Дубаях там вообще, да? Так что пробуй. Защита от роющих сов. В общем, в США нашли расставленных очень много одинаковых пластиковых котов. И, значит, никто не признается, для чего вообще их поставили, этих котов. Но как предположили, что, возможно, это их поставили, этих пластиковых котов, для того, чтобы отпугнуть роющих сов. Дело в том, что роющие совы в США защищены законом, и от них нельзя избавляться, и нельзя пугать их, тем более там травить или что-то подобное делать, потому что за это прилетит ой-ой-ой как. Но вот, знаете ли, как-то поставить как что-то отпугивающее, чтобы там на ваш участок не залетали эти роющие совы, которые делают свои гнезда в земле, оттуда их название, как бы роющая сова. Очень даже умно, но одних людей эти коты пластиковые напугали, других позабавили. И начали, кстати, вот теория о том, что кто же там мог сделать. Но, скорее всего, это делалось все в целях практических, для того, чтобы вот непосредственно отпугнуть этих сов и защитить свой какой-то участок, на котором выращивают какие-нибудь кукурузы или там что выращивают. В общем, да. Мне казалось, что это известно как бы и всем, но оказывается только вот сейчас нейробиологи выяснили то, что наш мозг может рассуждать даже без слов. То есть у нас есть как бы мысли в голове, да, есть язык, и как бы все это как бы слова вот выходят. Слова выходят из нас, соответственно, и вот у нас есть способность к рассуждению. Эти нейробиологи доказали, что, оказывается, это рассуждение может быть абсолютно не связано даже вот с разговорами. Да, люди, у которых есть проблемы либо травмы с речевым аппаратом, продолжают логически рассуждать. И говорят, что как бы вот этот наш голос в голове, который мы можем как бы слышать, когда мы там рассуждаем, или даже общаться с ним, может как бы быть просто условным комментатором того, что происходит на самом деле у нас в голове. Так что, оказывается, видите, не обязательно говорить для того, чтобы рассуждать. И не обязательно рассуждая, можно озвучивать свои мысли вслух. Хотя иногда хотелось бы услышать тех, кто действительно умеет рассуждать, и заткнуть тех, кто рассуждать не умеет, и лучше просто бы помолчали, да. Вот интересно, я отношусь к какому типу? Непонятно. Да. Новая космологическая модель говорит о том, что, оказывается, некоторые черные дыры, которые есть вот во Вселенной, могут быть старше самой Вселенной. Вот как бы звучит это странно. В принципе, черная вообще дыра — это что такое? Это, скажем так,
Солнце, которое умерло и стало очень маленьким, при этом сохранив свою массу. То есть представьте, что вот наша эта Земля, допустим, уменьшилась до размера песчинки, но при этом осталась при своей массе. То есть масса осталась та же, а площадь стала меньше. Из-за этого образуется эта черная дыра. То есть, а здесь Земля это малюсенькая штучка, а Солнце еще больше. Солнце какое огромное. И когда оно сплющивается до размера этой песчинки, образуется эта вот черная дыра, которая притягивает все себе к невероятной силой. Кстати, очень неплохо это показано в фильме «Интерстеллар». Ну, так, чтобы прям очень просто посмотреть и понять, что такое черная дыра и вообще это вся космическая тема. Так вот, значит, говорят, что, оказывается, есть черные дыры, которые даже пережили ту вселенную, которая вот есть у нас, этот большой взрыв. Мол, эти как раз хлопки, вот схлопывания вселенных были одной из частью вот этих вот черных дыр. Вот такая вот как бы странная штука, как бы, и понять ее, может быть, и будет сложновато, но как бы вот есть такая новая модель, и это поможет вот исследовать эту темную материю еще больше. Хотя как ее исследовать, честно говоря, сложноватый вопрос, потому что там же, как бы, чтобы ее исследовать, нужно приблизиться, а чтобы приблизиться, нужно приблизиться не так, чтобы слишком близко, потому что есть момент, когда ты уже не можешь вернуться, и, короче, это очень сложно. В общем, если вам эта тема интересна, то можете поинтересоваться чуть глубже. Там есть что вообще узнать и чем поинтересоваться, это точно. 2100 заказов оформила японская девушка, которые потом просто отменила. Да, в общем, в Японии полиция задержала девушку, которая заказывала в интернет-магазине мангу. Не мангу, вот это, которую кушают, мангу вот это вот, а манга, японский комикс, потому что просто манга, как бы, это другая тема, это фрукт, как бы, а то книжечка. Фрукт, книжечка, понимаете, да, разные вещи. В общем, она сделала 2100 заказов, ну не сразу, а на протяжении длительного периода. Она делает заказ, приезжает курьер, чтобы отдать ей мангу. И, значит, она говорит, типа, нет, мне не надо, делает возврат и все. И так было 2100 раз. Терпение, конечно, у этого интернет-магазина просто невероятное. Мне кажется, после раза 5-го стоило ее поставить в какой-то черный список, потому что, ну, что-то здесь не то. Но они возили 2100 раз. И потом у них лопнуло терпение, они обратились в полицию, полиция приехала и такая говорит, типа, вы охерели, девушка, такое делать. Я не знаю, там, продолжение этой истории, что будет. Может быть, конечно, и наложит какой-то штраф, чтобы возместить, как бы, эти поездки курьера, потому что как будто бы она делала все это нарочно. С другой стороны, ну, вот есть же такая, как бы, форма, ну, отказа. То есть тебе приносят, и ты такой, не хочу. Ну, не хочу. И такая форма отказа, как бы, есть, и она присутствует в том интернет-магазине. Как бы, ну, не нравится уже. Не хочу. Получается, нужно или менять какие-то правила у этого магазина и, в принципе, в системе продаж, ну, либо просто, я говорю, после раза 5-го кидаете в черный список эту сумасшедшую, как бы, и все, и до свидания. И тут адрес больше не ездите, потому что, ну, сколько же можно-то? Отчаянная сальто морталия. Оказывается, у некоторых пауков есть в природе вот так вот завязано, они делают сальто морталия во время спаривания. Именно, значит, самец, который оплодотворил самку, делает сальто на клыки этой самки. И начали выяснять вообще, типа, что это такое, почему это происходит. Оказывается, это все ради продолжения рода. То есть, этот паук, который прям сам прыгает на клыки для того, чтобы, как бы, стать некой едой для паучихи, чтобы она там не искала где-то паучиху, чтобы продолжить род. Есть подобная штука у богомолов, когда во время вот спаривания самка потом сжирает самца. Я однажды, кстати, эту историю увидел, когда вот два богомола это самое делали продолжение рода свое. И потом она прям начинает это вот, отгрызать ему голову и начинает его хавать. Зрелище, честно говоря, жутковатое. Просто тут же воспринимаешь на себя, думаешь, а что если бы со мной такое было, что ты там сделал какие-то дела с девушкой, и потом она, опа, начинает тебе голову отгрызать. Ну, мне кажется, мне бы не очень это понравилось. А видите, у насекомых есть такое. И пауки прям вообще сами прыгают на клыки для того, чтобы продолжить род. Но
Однако, видите, паукам сколько уже там лет, миллионов или сколько того. То есть, получается, эта система работает. А раз работает, значит, она, что ж, и должна быть. Ну, конечно, может, какие-то варианты есть. Там, может, какую-то доставку еды там заказать для паучихи, а не прыгать самому на клыке. Но это уже дело пауков. Я туда не лезу. Ну, а теперь немножко о киношке. Первый фильм называется «Конец Уок-стрит». Это похоже вообще на то, что это главный блокбастер этой недели. В главных ролях Энн Хэтэуэй, Юэн Макгрегор. Сюжет прям потрясающий. Там будет прям моща, экшен, много приключений. Какая-то идет, значит, космическая аномалия, из-за которой происходит какая-то вообще беда. И вываливается вот на этот Уок-стрит просто совершенно иная реальность. И этой семье нужно спасаться и выживать там, потому что там происходит абсолютная дичь. Не буду спойлерить. На крайняк можете посмотреть трейлер этого фильма. Должно быть очень-очень интересно. Прям свежий какой-то фильм и необычная, как бы, вот такая вот затея. Так что однозначно смотрим, и должно быть реально интересно. Второй фильм — это анимация. Если там вам нравятся мультики, или вам есть какие у вас какие-то маленькие дети, с которыми можно пойти на мультики, это будет отличный мультфильм. Называется «Щенячий патруль. Путешествие. Диномиссия». В общем, путешествие. «Щенячий патруль. Диномиссия». Значит, там щенки идут и узнавать, что там произошло с динозаврами, для того, чтобы там вообще прознать что да как. Детям точно понравится. Опять же говорю, если есть любители мультиков, то прям это будет здорово. Очередная серия «Щенячьего патруля», который может порадовать вас, ну или и вас. Так что наслаждайтесь. Летний мультик. Третий фильм называется «Соперники Амзия Кинг». Возможно, для многих это будет самый интересный фильм этой недели, потому что, во-первых, это триллер, во-вторых, там играет Мэтью МакКонахи, которого очень многие, я знаю, любят. Фильм, значит, повествует о провинциальной разборке в Оклахоме. Ну, не то, что разборки, то есть там такие тайны, криминальные разборочки и тому подобное. И все это вот как бы в глуши вот провинциальном стиле. Фильм, значит, такой очень необычный. Он как бы повествование идет в таком виде триллера, но в таком, скажем, неонуарном как бы стиле. И это добавляет, скажем так, большого интереса. Так что, ну не знаю, я точно фильм этот посмотрю, потому что, мне кажется, это очень достойный фильм. И если вам нравится что-то подобное, то к просмотру. Что ж, ну вот мы узнали. И что там было, Лето уже почти и прошло. Как всегда, просто не замечаешь, а вот уже середина августа. Середина августа. Вроде бы только начинался вот июнь, а уже середина августа. Лето, как всегда, пролетает быстро. Да, и, честно говоря, с возрастом не только лето пролетает быстро, да и вот год за годом пролетает все быстрее и быстрее. Так что не теряйте времени и хватайте быка за рога, так скажем, и берите от жизни свое. Потому что реально все летит очень быстро. Что ж, на этом все. Желаю вам всего самого наилучшего. Кайфуйте остатками лета, если у вас есть, конечно, возможность кайфовать остатками этого лета и, в принципе, этим летом. Наслаждайтесь, пейте вкусные напитки, купайтесь в море, в океане, в бассейне, реке, озере, где там у вас есть возможность купаться. Опять же, говорю, хотя бы купайтесь в ванной, потому что это никогда не повредит. Да, опять говорю, на этом все. Всем пока-пока, пока-пока-пока и всего наилучшего. Пау. Пу.